Сегодня при попытке прорыва, когда речь шла о прорыве из Славянска через наш блокпост, попытке прорваться силам в сторону Красного Лимана, атака была отбита, враг был сильно потрепан, у них большие потери, в потерях участвовала и в нанесении этих потерь участвовала новая украинская техника, в частности БТР-4Е, которые были взяты на вооружение Национальной гвардии уже во время этой кампании. Это первая техника, которая... Первые элементы, которые 7 мая премьер-министр вручал бойцам Национальной гвардии, будучи в лагере АТО. И она сейчас в бою. Я почему сейчас об этом акцентирую? Потому что прямо сейчас состоится совещание высшего руководства страны по поводу обеспечения вооруженных сил и Национальной гвардии, всем необходимым для того, чтобы они могли действовать эффективно. Это касается и вопросов вооружения и вопросов бытовой техники и вопросов денежного удовольствия. В этой же связи хочу всем сказать, кто много говорит, а не знает, как помочь в этом вопросе, имеет к этому средства. Еще раз сказать о том инструменте, который сейчас выпустил Минфин. Это так называемые военные сертификаты, военные обязательства. Их выпущено первый транш на 100 миллионов гривен. И всякий, кто считает нужным и возможным, и имеет свободные средства, помочь вооруженным силам в, этом, в этой непростой ситуации, силам антитеррористической операции, может пойти и в любом отделении Сбербанка приобрести эти облигации. Всем, кто хочет, я говорю, делайте. Что касается Министерства внутренних дел и Национальной гвардии, то мы в ближайшее время публикуем полный отчет, учитывая резонанс в обществе о деньгах потраченных как на средства защиты так и на приобретение вооружения естественно в той его части которая не является э, секретной Но так могу лишь сказать предварительно что э, э, в ближайшие выходные к нам поступает по заключенному контракту одной из э, европейских стран э, новейшие средства защиты э, в том числе бронежилеты 5 и 6 класса до 3000 э, экземпляров и э, более семи тысяч э, кевларовых касок от пуль. То есть я думаю, что наши бойцы все будут защищены исчерпывающими.